До начала традиционного послания главы Якутии Государственному собранию Илтумен остается чуть менее получаса. Перед этим важнейшим событием мы вспомним послание прошлого года и основные его положения, а также озвучим прогнозы по содержанию нового документа. В студии для вас работает Надежда Саханская. Здравствуйте. Ну а вспомнить прошлогоднее послание нам сегодня помогут учитель истории школы номер 33 города Якутска Владислав Голованов и директор Департамента науки и инноваций Северо-Восточного федерального университета имени Амосова Нинель Малышева. Нинель Васильевна, Владислав Алексеевич, добрый день. Добрый день. Ну, каковы ваши ожидания от предстоящего послания главы Якутии Госсобранию Илтумен? Хорошо. Ну, любое обращение ежегодной главы, так сказать, региона, и оно всегда ожидаемо людьми, все ждут ту стратегическую линию, которая позволит в следующий год примерно представлять, что произойдет. Если вспомнить прошлогоднее послание и все, что касается, например, если представителей образования, предположим, и так далее, будем говорить, что оно выполняется и очень, будем сказать, очень быстро и эффективно. Это само по себе дает характеристику Арсению Сергеевичу Николаеву как лидеру вот нового поколения, о котором мы говорим, вот, путинская команда, да, которая нацелена именно преобразование страны и проведение вот тех реформ, которые мы можем назвать условно, как историки. Это ренессанс, это обновление, понимаете, страны. Вот. И мы наглядно видим, особенно в образовании, например, сколько строится новых учебных заведений. Вот если по Якутску, даже сколько пристроев. Строится самая большая школа в республике, вот, в районе Даркалаха. Да? Естественно, снабжение усиливается, да, вот, по образованию. Мы ощущаем даже вот эту вот, так сказать, отеческую руку нашего руководителя, когда работаем и выполняем какие-то понятные программы, необходимые нам. Ну и все, что, например, социальные сферы, да, вот, ну, медицины, положим, да, или вот, предположим, отношение к многодетным. Мы вот с родителями общаемся очень часто. И, ну, просто реально видим семьи многодетные, которые получают от государства субсидии, позволяющие им весьма достойно жить. И детей собирать в школу и так далее, и так далее. Вот в этом в целом, то есть говорим, что любая из тех вот ежегодное послание главы республики Арсения Сергеевича Николаева, да, ну, Ильдархан никогда впустую ничего не говорит. Если он что-то планирует, значит, это уже что-то чем-то подтверждено, это уже где-то финансовая база есть, да, это есть люди, которые это уже как-то спланировали и уже как-то это все набросали, и это здорово. То есть мы видим, что это эпоха конкретных действий, конкретных, так сказать, вот, преобразований, которые в целом улучшают всю обстановку, и экономическую, и политическую, естественно, социальную, и духовную. Нинель Васильевна, вы как представитель научного сообщества, чего ожидаете от предстоящего послания? Ну, необходимо сказать, что сегодня наука, научные исследования, научные технологии внедряются во все сферы нашей жизнедеятельности, потому что в этом году по указу президента страны Владимира Владимировича Путина была принята новая стратегия научно-технологического развития Российской Федерации, совершенно новыми направлениями, которые должны обеспечить в нашей стране технологический суверенитет до 2030 года. Послание, конечно же, является для нас и для представителей сферы науки, для депутатов Госсобрания Илтумен и для населения главным документом, который дает некий ориентир на перспективное направление развития тех или иных направлений Якутии. Да? Ну и самое главное, это, конечно же, те направления, которые должны повысить социально-экономическое развитие республики. При этом мы сегодня говорим, что все научные исследования, независимо от их направлений, если это исследование имеет фундаментальный характер, да, если это исследование имеет прикладной характер, они все сегодня направлены на повышение качества жизни людей, и особенно если это касается Якутии, то это, конечно же, повышение качества людей на севере. В рамках послания 2024 года я бы хотела обратить внимание на два направления. Это те направления, которые
я считаю, что являются важными сегодня и в условиях Крайнего Севера, и в условиях современных вызовов. Да. Первое направление – это, конечно же, обеспечение долголетия людей на Севере. Это, с точки зрения науки, это также является одним из перспективных приоритетных направлений, которым сегодня занимаются многие исследователи, не только из Якутии, да, потому что долголетие и обеспечение долголетия человека на Севере выступает одним из интересных объектов научного исследования не только для российских исследователей, но и для зарубежных исследователей. Это исследования в области генетики, это биотехнологии, которые должны обеспечить некий продуктовый подход для того, чтобы обеспечить долголетие. И в этом отношении в рамках послания прошлого года были внедрены достаточно успешные механизмы, такие как работа выездных врачей в отдаленные населенные пункты Республики Саха-Якутия. Да? И население считает, что это является одним из таких эффективных мер, которые были внедрены в рамках послания Айсена Сергеевича Николаева перед депутатами Госсобрания Илтумен. Потому что сегодня вопросы медицины, особенно для отдаленных северных районов, да, я сама являюсь представителем северного района, Верхоянского района, где сегодня не во всех населенных пунктах имеется необходимое и медицинское обеспечение, нехватка кадров, да, в области медицины. Поэтому именно этот проект, мне кажется, стал достаточно успешным, и считаю, что этот проект должен быть продолжен и в следующем году. Второе направление, на которое хотела бы я обратить внимание, которое, в принципе, было реализовано благодаря посланию главы, это вопросы сохранения и развития родных языков, это якутские языки, этнические языки, потому что сегодня Республика Саха-Якутия, как один из самых больших регионов в стране, показывает достаточно, в принципе, положительные показатели по функционированию языков. Это также подтверждается и показателями языков народов мира, которые включены в атлас ЮНЕСКО. Сегодня именно языки, родные языки Якутии, показывают наиболее высокий уровень витальности, то есть сохранности языка. И в этом отношении я знаю, что в 2024 году как раз-таки по инициативе вашей команды НВК Саха был реализован очень нужный для молодежи, для детей проект. Вы о телеканале Току. Да, Току, да. Я как родитель, который тоже болеет от всей души, чтобы мой ребенок знал, да, свой родной язык. Это очень важный проект. Ну, хорошо, основные тезисы от вас мы послушали, наши зрители тоже. Вообще, давайте посмотрим интересный один материал. Наши коллеги подготовили информацию по посланию прошлого года. Предлагаю вспомнить основные моменты. В прошлом году выступление главы длилось почти 1 час и 20 минут. За это время Айсен Николаев объявил результаты работы как правительства республики, так и подконтрольных ему ведомств и организаций. Так, речь главы условно можно поделить на несколько тем: социальное, образование, здравоохранение, экономика, промышленность, туризм. Условно, потому что все они так или иначе взаимосвязаны, и потому что традиционно выступление сообщается о введении новых механизмов развития региона. Речь идет, конечно же, о, пожалуй, самом ожидаемом моменте объявления следующего года. Как вы помните, этот был объявлен годом детства. Его главным направлением стало укрепление как психологического, так и физического благополучия каждого ребенка. В работу были запущены региональный аналог Пушкинской карты «Карта юного жителя Якутии», проект по содействию занятости подростков «Моя первая зарплата» и детский телеканал «Току». Была продолжена и политика поощрения одаренных ребят. Глава Якутии учредил премию для победителей и призеров всероссийских олимпиад по 500 и 100 тысяч рублей. Кроме того, правительство совместно с муниципалитетами организовали профессиональное обучение старшеклассников с предоставлением образовательного сертификата на 20 тысяч рублей. Учредили сертификаты в размере 50 тысяч рублей на компенсацию оплаты учебы выпускников школ из многодетных семей в учреждениях среднего профессионального образования. Прозвучали и поручения, к примеру, увеличить надбавку
надбавки молодым педагогам с 3-летним стажем до 75% и сократить уровень бедности в регионе. К слову, за 5 предыдущих лет из зоны бедности в Якутии были выведены 34 тысячи человек. И еще за 5 лет преодолеть эту черту должны не менее 70 тысяч. Но и это не все. Поручения, в числе прочих, коснулись сфер туризма и местного производства. Так, в этом году ведомства работали над увеличением туристического потока в регионе и, соответственно, над созданием соответствующей инфраструктуры, а также над формированием новых рабочих мест и обеспечением качественными, а главное, местными продуктами социальных учреждений. Результат эффективности работы консолидированного правительства будет озвучен уже скоро. Впрочем, каждый якутянин сам для себя отметит изменения в жизни. Я же хочу остановиться на том, с чем мы встретили уходящий 2024 год. В 2023 году в Якутии продолжительность жизни впервые достигла 73,5 лет. Ожидается, что к 2030 году этот показатель будет выше на 6,5 лет. Год назад уровень безработицы снизился до исторического минимума – 5,6%. Также было объявлено и об усилении лидирующих позиций республики в экономике Дальнего Востока. Валовый региональный продукт за 2023 год оценили в 2,3 триллиона рублей, а его реальный рост составил 3,5%. Якутия стала первым регионом в стране по темпам экономического роста за постпандемийный период. И это учитывая беспрецедентный объем санкционного давления. Не только на республику, но и на всю страну. В этой борьбе Якутия по праву становится одной из надежных опор России, ее крепким экономическим тылом, подчеркнул Айсен Николаев. Результативность послания понятна. Впрочем, мы вместе с вами начали сегодняшний разговор об этом. А если говорить о прогнозах на 2025, как думаете, какие ключевые темы должны быть затронуты в послании? Ну, на мой взгляд, и в самом послании, конечно, и в сознании всего народа нашей страны на первом месте специальные военные операции, конечно. Вот, потому что все, что делается в стране по всем направлениям, это, конечно, в первую очередь для реализации плана нашей победы. Вот, все для фронта, все для победы. И уже вот в этом году и Айсен Сергеевич приложил очень много усилий, чтобы наша республика вышла, ну, в буквальном смысле, на позиции первостепенной помощи регионам, где проводят специальные военные операции. Это наши бойцы, которые героически там сражаются, вот у меня в том числе и мои ученики. Вот. Это, конечно, и помощь, которую оказывают волонтеры, все население республики. Это десанты наших медиков, вот офтальмологи и так далее, кто там операции делают и прочие вещи. И, конечно, тут та реформа, вот если затронуть образование, которая проходит внутри образования по всей стране, в том числе в нашем регионе, это, например, изменения, которые вносятся в программу учебных предметов для усиления патриотической направленности. Вот, направленность особенно гуманитарных курсов, таких вот как литература, история, обществознание и так далее. Вот. Это, естественно, усиление предметов, которые помогают первоначальную подготовку старшеклассников. Но раньше, вот если вот в советское время, был курс начальной военной подготовки. Вот затем он в 90-е годы перешел просто основу безопасности, жизнедеятельности, а сейчас новый курс называется «Основа безопасности и защиты Родины». То есть в него добавляется компонент военной подготовки. И для того, чтобы дети, школьники, которые заканчивают школу, имели хотя бы представление о том, что это такое и что такое Родину защищать. Ну что ж, действительно становится понятно, тем более, что не будем забывать, наступающий 2025 год – это год юбилея Великой Победы. Сейчас мне подсказывают, что нам пора уже переместиться в Дом правительства, где через несколько секунд начнется ежегодное традиционное послание главы республики Госсобранию Илтумена общественности, после чего мы обязательно вернемся в студию и уже обсудим состоявшееся обращение.
Ну а я напомню, что вообще впервые в качестве главы Якутии Айсен Николаев выступил перед Госсобранием Илтумен 17 декабря в 2018 году. И вот с тех пор было выполнено немало поручений, которые стали основой стремительного развития региона. Кстати говоря, прошлогоднее обращение длилось 1 час 20 минут. Помимо народных депутатов, оглашений послания примут участие еще и сенаторы Совета Федерации, также депутаты Государственной Думы от нашей республики, представители судебной власти и прокуратуры, руководители территориальных федеральных органов исполнительной власти по республике, Института уполномоченных, а также лидеров традиционных конфессий и общественных деятелей. Айсен Николаев подведет основные итоги уходящего года, обозначит стратегические направления развития республики на ближайшую долгосрочную перспективу, а также определит основные векторы деятельности регионального парламента, правительства и органов местного самоуправления. Послание, которое начнется с минуты на минуту, традиционно станет важным ориентиром для дальнейшего развития нашей республики, акцентируя внимание на поддержке населения, экономике и культурном наследии. На данный момент идет подготовка в зале Республики Дома правительства. А вот в целом мы начало обращения предлагаем. Глава Республики Саха-Якутия Просмотру. Айсен Сергеевич Николаев. Үтіктабыллах Илтумен депутаттары күнді сақа серімі олықтоқтыры. Уважаемые народные депутаты, дорогие сограждане, в соответствии с Конституцией Республики Саха-Якутия, сегодня я обращаюсь к вам со своим ежегодным посланием. Я обращаюсь ко всем якутянам с уважением и благодарностью за стремление развивать родную республику, вместе работать во благо всей России. Перед лицом угроз, когда наша страна борется против агрессии Запада, мы выбрали единственно верный путь – стать опорой и поддержкой для своей Родины. 2024 год будет вписан в современную историю республики единством и солидарностью, сплоченностью многонационального народа Якутии. Такую сплоченность мы показали в марте этого года, когда почти 88% избирателей республики отдали свои голоса за Владимира Владимировича Путина. Тем самым мы подтвердили, что Якутия вместе с нашим лидером, вместе с нашей великой державой. Я уверен, только вместе, в бою и в труде, в защите Родины и ее развитии мы достигнем всех поставленных целей. Уважаемые сограждане, третий год специальной военной операции стал годом наступления, когда враг не может сдержать натиска наших воинов. В рядах этих воинов бойцы-якутяне, которые своей отвагой и умением сражаться завоевали всеобщее уважение. Об этом говорят командиры на передовой. Об этом говорит то, что в 2024 году еще 5 нашим воинам указом президента присвоено звание Героя России. Я хочу назвать их имена. Это Игорь Васильевич Юргин, Николай Сергеевич Соболев, Николай Владимирович Евдокимов, Радомир Дмитриевич Максимов и Дмитрий Михайлович Куценко.
Мы гордимся нашими героями, гордимся каждым бойцом и желаем им скорейшего возвращения домой с победой. Но мы не должны забывать, что в жестоких боях за Родину отдают свои жизни защитники Отечества. Наш долг – сохранить для будущих поколений память о воинах, отдавших жизнь за Россию. Прошу почтить их подвиг минутой молчания. С первых дней Якутия поддерживает специальную военную операцию. Действуют опорные пункты на Дальнем Востоке, в Ростове-на-Дону, в Донецкой и Луганской народных республиках. Начал работу опорный пункт в Курской области. Через них идут поставки дополнительного оснащения и снаряжения. Эта работа находится на особом контроле и будет продолжаться в ежедневном режиме. По линии правительства республики совместно с муниципальными образованиями, предприятиями и жителями республики оказывается серьезная помощь фронту. На передовую передано 1000 единиц транспорта, беспилотных летательных аппаратов, приборов ночного видения, средств связи и защиты. В республике налажено собственное производство для помощи фронту. На площадке ТОР «Патриотическая» производятся квадроциклы, электромотоциклы, дроны и другое оборудование, необходимое для армии. Важнейшее направление – это помощь нашим раненым, которые находятся на лечении в военных госпиталях. Сотни волонтеров-якутян не оставляют ребят без внимания, налажена система их оздоровления и реабилитации. В республике действует целый комплекс мер поддержки участников специальной военной операции и членов их семей. Во исполнение моего указа собственные меры поддержки приняты и муниципалитетами. Неукоснительная реализация всех мер находится на моем личном контроле. Ни один воин, ни одна семья не должны остаться без внимания властей. Особым вниманием и заботой должны быть окружены семьи погибших военнослужащих. Это прямая ответственность всех, без исключения руководителей, и наш общий человеческий долг. Большую помощь участникам СВО и их семьям оказывает и общественность. На линию соприкосновения отправляются гуманитарные грузы со всех уголков Якутии. В районах и городах действуют штабы «Мы вместе», движение в поддержку мобилизованных «Якутия с тобой». В республике действует отделение фонда «Защитники Отечества». С огромной отдачей работают Комитет семьи воинов Отечества, волонтерские объединения, Общественная палата и Общероссийский народный фронт. Это настоящая всенародная поддержка. Я благодарен всем, кто не остается в стороне по зову сердца, помогая нашим воинам и их близким. Наши бойцы будут возвращаться на родину с победой, и перед нами, властью и обществом, стоит серьезнейшая задача. Мы должны быть готовы помочь им вернуться к мирной жизни. Должны обеспечить полную реабилитацию каждого воина. Должны решить вопросы трудоустройства, предложив рабочие места с достойной зарплатой, возможность получить востребованную специальность. Я поручаю правительству республики, главам муниципальных образований усилить работу по социальной адаптации военнослужащих по всем направлениям. С января началось восстановление городского округа Докучаевск в Донецкой Народной Республике. Сейчас завершаются работы по 65 объектам этого года. В Докучаевске работают также бригады якутских медиков, оказывая помощь сотням пациентов. И жители подшефного района на деле чувствуют нашу братскую заботу и помощь. Специальная военная операция привела к глубочайшим изменениям в жизни страны. Сегодня, когда враг бьет по нашей земле, нам надо еще сильнее мобилизоваться, еще результативно участвовать в решении задач специальной военной операции в поддержке новых регионов противостояния врагам. Принято решение преобразовать деятельность единого координационного центра, в рамках которого за 2,5 года создана надежная система помощи специальной военной операции. 24 сентября этого года создана Республиканская комиссия «Вместе к победе» под моим личным руководством. Вся наша общая работа, все наши помыслы и действия должны быть подчинены одной цели – достижению победы. На сложном историческом этапе Якутия выступает одним из новых центров силы надежной экономической опоры России.
Валовый региональный продукт продолжает расти и по оценке на 2024 год увеличится на 3,2% в сопоставимых ценах к прошлому году. Это обеспечивает стабильное поступление доходов в бюджет республики, безусловное выполнение всех социальных обязательств и создает возможности для инвестиций в качество жизни людей. Рост промышленности превышает среднероссийский почти в 2 раза и за 11 месяцев с начала года достиг 8,5%. Сохраняются достигнутые позиции в стране по добыче основных экспортируемых товаров, алмазов, нефти и природного газа. В результате реализации в Южной Якутии ключевых для страны проектов добычи угля мы по итогам года достигнем цифры 49 миллионов тонн. И республика впервые займет 2-е место в стране, уступая лишь Кузбассу. На Эльгинском угольном месторождении введены в эксплуатацию 7 обогатительных фабрик общей мощностью в 38,5 миллионов тонн. В ноябре этого года завершилось строительство Тихоокеанской железной дороги, открыв грузом из Якутии прямой выход к Охотскому морю. В год столетия золотодобывающей промышленности Якутии мы вышли на 2-е место в стране по добыче золота, добыв рекордные 54 тонны золота. В этом году золотодобытчики уплатили на 64% больше налогов, а доля их отчислений впервые составила 20% всех налоговых доходов бюджета республики. Наша старейшая отрасль продолжает развиваться, в ней занято более 12,5 тысяч человек. Идет освоение Нежданинского месторождения в Тампонском районе. В 2025 году будет запущена обогатительная фабрика на месторождении Хвойное в Алданском районе, а также проекты Токинский и Роман в Алекинском районе. Сегодня здесь присутствуют люди, которые посвятили свой многолетний труд золотодобывающей промышленности. Ветеран объединения «Якутзолото» Петр Петрович Седалищев, Вячеслав Лукич Реев, четверть века трудившийся горным мастером комбината «Алдан-Золото», ветераны акционерного общества «Полюс золота» Екатерина Ивановна Дроздецкая и Алексей Евгеньевич Шевченко. В вашем лице я хочу поблагодарить всех работников отрасли за самоотверженный труд и преданность своему делу. Большое вам спасибо. Уважаемые друзья, поставленная президентом России цель достижения технологического суверенитета страны напрямую связана с суверенитетом сырьевым. И это одна из ключевых задач нашей республики. В следующем году начнется разработка свинцово-цинкового месторождения Сардана в Усмайском районе и медно-вольфрамового месторождения Галкинское в Тампонском районе. По прямому поручению президента страны Владимира Владимировича Путина ускоряется подготовка к промышленной эксплуатации уникального Тамторского месторождения редкоземельных металлов. Как и раньше в истории, геологоразведочные работы у нас в Якутии станут источником наращивания могущества России. По федеральному проекту «Геология. Возрождение легенды» разработана программа геологического изучения недр Дальнего Востока и Сибири. Заложенные по Якутии на ближайшие 3 года 18,4 миллиарда рублей федерального финансирования создадут базу для промышленного роста на многие годы вперед. Уже со следующего года геологи приступят к масштабному изучению недр в Алданском, Булунском, Жиганском, Нерюнгринском, Алекминском, Оленёкском, Тампонском и Усьянском улусах. А в предстоящее десятилетие будет охвачено этими работами уже 20 районов республики. Сегодня, когда идет борьба за новое мироустройство, меняются подходы к взаимоотношению государства и крупного бизнеса. Мы выстраиваем сотрудничество с компаниями на принципах патриотизма, смещения фокуса на повышение социальной ответственности и соответствия ситуации в стране. Основой этому служит многолетняя практика участия ведущих промышленных компаний в развитии социальной сферы, сохранения экологии. Этот вклад сегодня возрастает. Так, в рамках соглашения об участии в социально-экономическом развитии республики в промышленных предприятиях трудоустроено более 60 тысяч якутян. Строятся социальные и инфраструктурные объекты. Реализуются масштабные природоохранные мероприятия. К примеру, в этом году с участием бизнеса мы с большим отрывом лидируем по стране по объему лесовосстановления, превысившему 200 тысяч гектар. Но если текущие вопросы с предприятиями решаются в рамках природоохранного законодательства и наших соглашений, то все еще открытой остается проблема накопленного ущерба. Последствия советского периода продолжают генерить проблемы в экологии, особенно в Арктике.
В 2021 году мы первыми в стране поддержали общественную инициативу, которая переросла в федеральный проект «Чистая Арктика». Завершился уже 4-й сезон, который по традиции стартовал в Тиксе. Волонтеры и предприятия собрали тысячи тонн металлолома. В этом году мы начали проект «Полет Стерха», направленный на сохранение почитаемой в народе птицы. Совместно с учеными Китайской Народной Республики в Охотском перевозе Тампонского района будет создана Международная орнитологическая обсерватория. Проект объединит туризм, науку и креативные индустрии. Большим экологическим вызовом остается охрана лесов от пожаров. С 2021 года мы почти в 2 раза, с 37 миллионов гектар до 71 миллиона, расширили зону обслуживания лесного фонда. Благодаря решению президента страны с 2025 года федеральное финансирование на охрану лесов Якутии от пожаров увеличится с 1,6 до 4,3 миллиардов рублей. В предстоящие 3 года будут созданы 5 новых авиаотделений, в том числе в следующем году в Витиме и в Санаяхтахе. Численность сотрудников авиалесохраны достигнет 703 человек. В целом работников лесопожарных формирований станет уже 1350 человек. Увеличение финансирования означает, конечно же, и кратное повышение ответственности и результативности. Надо продолжить внедрение новых технологий, искусственное увеличение осадков, беспилотного мониторинга и других методов. Также правительству республики необходимо обеспечить безупречное ведение учета и отчетности, автоматизировав рутинные процессы и внедрив стандарты качества. Открытая прозрачная отчетность крайне нужна во всех чрезвычайных ситуациях. В этом году республика подверглась серьезному испытанию. Обстановка в результате весеннего паводка была признана чрезвычайной ситуацией федерального масштаба. Пострадали 3898 человек, жители 27 сел Намского, Алекминского, Нюрбинского и Анабарского улусов. На ликвидацию последствий паводка и помощь пострадавшим направлено 2 миллиарда рублей, в том числе 963 миллиона рублей федеральных средств и более миллиарда рублей из республиканского бюджета. Все выплаты должны быть доведены до людей до Нового года. Пользуясь возможностью, хочу поблагодарить спасателей, строителей, волонтеров, предпринимателей, всех неравнодушных людей, кто участвовал в ликвидации последствий стихийного бедствия, оказал помощь пострадавшим. Вы сделали очень многое, чтобы люди смогли как можно скорее вернуться к привычной жизни. Президент Российской Федерации на Совете по национальным проектам 5 декабря поручил выделить отдельным разделом объекты и мероприятия мастер-планов дальневосточных городов во всех новых национальных проектах. Это укрепляет нашу уверенность в полной реализации мастер-планов Якутска и Нирингри. С применением механизма комплексного развития территорий будет решаться наиболее острая для Якутска проблема реновации старых кварталов. Начнется реализация 8 таких проектов на 900 тысяч квадратных метров жилья с расселением и сносом 194 аварийных многоквартирных домов. Более 3000 семей улучшат свои жилищные условия. При этом я прошу администрацию города Якутска обратить внимание на излишнюю бюрократизацию и медлительность переселения из аварийного жилья. Включая затянувшиеся судебные разбирательства, это уже начинает негативно сказываться на сроках строительства жилья и социальных объектов. Настоятельно прошу обеспечить гибкость и оперативность в решении этих вопросов. В этом году Якутск украсили новые общественные пространства. Обновленный проспект Ленина дополнила преображенная главная площадь республики. Горожане по достоинству оценили набережную имени Романа Михайловича Дмитриева. В 2025 году с окончанием строительства Арчийского центра эпоса и культуры завершенный облик обретет и набережное озера Сайсары. Отвечая запросам жителей и гостей столицы, недопустимо снижать темпы благоустройства города, качество содержания общественных пространств. В 2025 году мы отметим 50-летие нашей южной столицы, города Нирингри. К юбилею будет реконструирован парк культуры, победитель Всероссийского конкурса проектов городской среды. Одним из знаковых юбилейных мероприятий станет ИСЭ Колонко 2025 года. К его проведению планируется благоустроить парк Амикан. Я очень хорошо знаю и благодарен нирингринцам за активное участие в улучшении родного города.
Я хочу поддержать их патриотический настрой и поручаю правительству выделить к предстоящему юбилею 100 миллионов рублей на благоустройство дворовых территорий Нерюнгри, о чем меня просили многие жители, в том числе юные жители города Нерюнгри. Ощутимые результаты ожидаются от модернизации здравоохранения района. В этом году продолжилась реконструкция 8 блоков Нерюнгринской районной больницы, завершен капитальный ремонт подъездной дороги от проспекта Геологов до больничного комплекса. В 2025 году планируется оснастить больницу оборудованием, а к концу 2026 года все 14 объектов должны быть полностью обновлены. При организации ремонтных работ ни в коем случае не должно страдать качество медицинской помощи. Я прошу и правительство, и Министерство здравоохранения обратить на это самое пристальное внимание. Заметными темпами обновляется социальная инфраструктура в Мирнинском районе. Введены в эксплуатацию второй корпус Мирнинской школы номер 1, школьный стадион в Удачном. Пора завершать в 2025 году строительство Дворца детства в Мирном, а на очереди детская школа искусств. Я хотел бы, пользуясь случаем, поблагодарить компанию «Алроса» за неоценимый вклад в развитие и Мирнинского района, и нашей республики в целом. Особенно это ценно сейчас, когда компания находится на новом этапе инвестиционного цикла и испытывает беспрецедентное санкционное давление. Главная задача на сегодня – мобилизовать ресурсы и обеспечить стабильность производственной деятельности компании «Алроса» на ближайшие годы. Вслед за высокими темпами производства улучшается инфраструктура для жизни и в Алданском районе. Благоустраиваются крупные общественные пространства. Благодаря помощи промышленных предприятий в Нижнем Куранахе открыт крытый хоккейный корт. В ближайшие 2 года планируется построить 3 жилых дома на 145 квартир по программе «Доступное арендное жилье». Будут отремонтированы более 24 километров улиц. В своем обновленном указе я обозначил ряд мер, которые направлены на повышение качества жизни в арктийской группе улусов. Здесь многие проблемы, которые тревожат всех якутян, ощущаются особенно остро. Но, к сожалению, решаются они зачастую по остаточному принципу. Считаю, что при всех сложностях нельзя допустить снижения уже достигнутого уровня поддержки северян. В этой связи я прошу правительство и парламент при всех сложностях нашего бюджета уже в первом полугодии 2025 года решить вопрос по доведению объема субсидирования авиационных перевозок до уровня не ниже этого года с учетом инфляции. В следующем году должно быть завершено создание сети торгово-логистических центров. С вводом центров ВВ на Бытантайском, Оленёкском и Аллаиховском улусах их число достигнет 13. Торгово-логистические центры, как и планировалось, должны работать не только на завоз товаров в Арктику, но и на обратную загрузку. В 2025 году в Якутске планируется запустить цех арктической торгово-логистической компании по переработку и выпуску консервной продукции. Существенную долю сырья должны занять поставки из арктических районов, должен быть организован закуп дикоросов. Прошу правительство обеспечить полноценную работу всей сети торгово-логистических центров. Многочисленные накопленные проблемы в Арктике требуют, на мой взгляд, активной позиции профильного министерства. Вместе с тем достигнутые успехи пока еще фрагментарно и в основном связаны с деятельностью отраслевых ведомств. И необходим высокий уровень межведомственной координации для получения комплексного эффекта привлечения людей для работы и жизни в Арктике. Я прошу Министерство по развитию Арктики при реализации Арктического указа действовать более активно, предлагать новые технологии и инициативы, объединять усилия всех органов власти, предприятий и общественности. Развитие экономики и повышение качества жизни людей невозможно без создания инфраструктуры нового качества. Именно поэтому в марте этого года издан стратегический указ об ускоренном развитии транспортной и энергетической инфраструктуры республики. У нас сегодня строятся крупнейшие объекты электрогенерации. В Западной Якутии это Новоленская ТЭЦ на 550 мегаватт в Ленском районе. В Южной Якутии возводится Чульманская газовая электростанция на 330 мегаватт и 2 новых блока Нерюнгринской ГРЭС с двукратным увеличением мощности до 1 гигаватта. Совместно с Росатомом начинается строительство атомной станции малой мощности 110 мегаватт в Усть-Куйге. Удалось значительно продвинуться и в создании инфраструктуры жизнеобеспечения.
Уже 23 декабря этого года состоится торжественный запуск третьей нитки магистрального газопровода Кызылсыр, 84-й километр, стоимостью 8 миллиардов 600 миллионов рублей. Я выражаю благодарность правительству Российской Федерации, коллективу Сахатраснефтегаза, лично генеральному директору Алексею Засимовичу Колодезникову за своевременный ввод этого важнейшего стратегического объекта. Вашим трудом обеспечена надежность газотранспортной системы всей Центральной Якутии, а значит безопасность жизни более 500 тысяч якутян. Началось долгожданное строительство самого сложного инженерного сооружения на вечной мерзлоте Ленского моста. Подготовка и проектирование уникального объекта на Великой Лене объективно заняло более 3 лет. Разработана не имеющая аналогов в мире конструкция вантового моста длиной 4 километра 600 метров с общей протяженностью дороги в 14,5 километров. Самый высокий центральный пилон высотой 284,5 метра будет на 55 метров выше Якутской телебашни. Главная задача строительства в следующем году – это начало работы уже на русле реки Лена. В апреле этого года в Нижнем Бестяхе обеспечена стыковка реки Лена с Байкало-Амурской магистрали. Впервые в республике открыта перевозка грузов в прямом железнодорожно-водном сообщении, и это, конечно же, расширяет наши возможности в снабжении арктических и других районов. Одной из главных проблем, волнующих якутян, является состояние автодорог. В год завершения национального проекта «Безопасные и качественные дороги» введено 395 километров дорог. Построены и отремонтированы 5 мостовых переходов через реки Альчан на автодороге Яна, Куйдусун и Кюбюме на дороге Аймекон, Хатын-Урях на трассе Кабяй и Чоналыр на дороге Анабар. Всего же с 2019 года приведено в нормативное состояние 2665 километров автомобильных дорог и 55 мостов. В том числе отремонтированы 469 километров улиц более чем в 100 населенных пунктах республики. Это находит самый позитивный отклик у жителей, ведь во многих селах у нас улицы асфальтируются вообще впервые. Вместе с тем, конечно же, много нареканий этим летом и осенью якутяне высказывали о затрудненном из-за дождей проезде по основным нашим дорогам. Я поручаю дорожным организациям, работающим как и на федеральных, так и на региональных дорогах, устранить все недостатки и в обязательном порядке обеспечить беспрепятственный и безопасный проезд по нашим основным республиканским и федеральным дорогам. В этом году мы приступили к реализации масштабнейшего проекта «Восточный меридиан», который изменит жизнь жителей Янской группы улусов самой сложной на сегодня транспортной доступностью. Завершена трассировка круглогодичной автомобильной дороги от Тополинного до Батагая. В 2025 году завершится проектирование и начнется устройство круглогодичной автодороги на участке от Верхоянска до села Бала. В этом году началось асфальтирование дороги Амга, уже проложено 17 километров. Задача следующего года – заасфальтировать не менее 15 километров этой дороги. Устранена также труднопроходимость на 9 сложных и опасных участках дороги Мухтыя в Ленском районе. Я поручаю правительству контролировать надлежащее состояние дороги и к 2028 году отремонтировать на этой дороге 96 километров, которые очень важны и для Мирнинского, и для Ленского района, да и в целом для нашей республики. В своем послании 2020 года я поручал ликвидировать бутылочное горлышко у микрорайонов Сатал и Марха в северной стороне Якутска и сел Хатасы и Табага с южной стороны города. Сегодня на автодорогах НАМ и УМНАС обустроены современные участки с четырехполосным движением, разделительной полосой и освещением. Работа по расширению Покровского тракта до Старой Табаги и подъездных дорог к Ленскому мосту должна быть продолжена. Благодаря федеральному проекту развития региональных аэропортов, завершением в этом году реконструкции взлетно-посадочной полосы аэропорта Уснера, число модернизированных аэропортовых комплексов республики доведено до 11. Это самая крупная программа в стране. В следующем году должно быть завершена реконструкция взлетно-посадочных полос в аэропортах Алекминск и Полярный, строительство нового аэровокзала и взлетно-посадочной полосы в Мирном. Начнется реализация национального проекта «Эффективная транспортная система», в которую включены аэропорты Маган, Нюрба, Зырянка и вторая очередь аэропорта Полярный.
В этом году строители республики введут рекордный за всю историю республики объем жилья – не менее 750 тысяч квадратных метров. Это результат совместных усилий федерального центра, республики и строительного сектора. У нас идет сегодня самый масштабный проект в стране по переселению людей из аварийного жилья. До конца 2025 года из непригодного фонда планируется переселить более 48 тысяч человек. Еще 11 тысяч человек должны будут обеспечены новым жильем в рамках нового национального проекта «Инфраструктура для жизни». Возросшая нагрузка на строительную индустрию сегодня, к сожалению, обнажила и ряд проблем. Самое существенное из них – это затягивание сроков строительства. Только в этом году у нас перенесен на следующий год ввод в эксплуатацию 16 объектов социальной инфраструктуры. Откладывание сроков в сегодняшних условиях неизбежно приводит к удорожанию строительства, росту в целом недоверия людей к обещаниям власти. Я поручаю правительству республики на плановой основе обеспечивать своевременное и качественное строительство социальных объектов. За каждым объектом должна быть установлена персональная ответственность как самих строителей, так и на уровне исполнительных органов власти и муниципалитетов. Необходимо продолжить конструктивное взаимодействие с надзорными органами, результативность которого подтверждена при реализации национальных проектов. Среди причин несвоевременного ввода объектов – планирование без учета реальных потребностей, некачественное проектирование, изъяны изыскательских работ. Назрела необходимость создания современного проектного института, использующего передовые цифровые компетенции и опыт изысканий на вечно мерзлых грунтах. Правительству необходимо в первом квартале 2025 года решить этот вопрос. Я часто слышу оправдание задержек срока ввода, связанное с коротким строительным сезоном. В то же время мы нерационально используем зимний период для подготовительных работ. Частично решить эту проблему, усилить индустриализацию в строительстве позволит ввод на ДСК новой линии производства панелей для многоквартирных домов, которую скоро должно запустить Республиканское ипотечное агентство. Особого внимания в наших суровых условиях требует состояние коммунальной инфраструктуры. Здесь у нас есть определенные успехи. В рамках федерального проекта «Инфраструктурное меню» с 2022 года строится 14 объектов коммунальной инфраструктуры на общую сумму 3 миллиарда рублей. Их ввод обеспечит качественным тепло- и водоснабжением, водоотведением более 70 тысяч человек в Мегано-Кангаласском, Татинском, Амгинском, Чурапчинском, Усялданском и Нерунгвинском районах. В этом году мы впервые в России заключили энергосервисный контракт с котельным хозяйством. Совместно с компанией «Теплоэнергосервис» в ближайшие 2 года будет модернизирована система теплоснабжения в Уснере. Завершено строительство газовых сетей в селах Харбала-1 Чурапчинского улуса и Лечой Мегано-Кангаласского улуса. Газ подведен к селу Ломтука Мегано-Кангаласского улуса. В Якутске построены сети газораспределения в 6 микрорайонах, что позволит подключить уже свыше 1000 земельных участков. В 2025 году будет построен газопровод до села Сымах Мегано-Кангаласского улуса. В рамках совместной программы с «Газпромом» будут газифицированы поселки Батамай, Мурия и Биченча Ленского района. Достигнута также договоренность с «Газпромом» о дополнительном включении в проект газификации 6 поселков Ленского района. По социальной газификации республика лидирует на Дальнем Востоке и занимает на сегодня 8-е место в стране. Со старта в 2021 году газом обеспечены дома почти уже в 8,5 тысяч семей. С учетом этого я ставлю задачу, чтобы в 2025 году Сахатранснефтегаз довел число газифицированных по президентской программе домов до 10 тысяч. Уверен, что наши газовики смогут это сделать. Между тем, недостаточными темпами идет модернизация и повышение энергоэффективности коммунального хозяйства, что не позволяет сдерживать опережающий у нас сегодня рост затрат. Субсидии организациям коммунального комплекса начислены в этом году уже на сумму 41 миллиард 700 миллионов рублей. Это уже 12% расходной части республиканского бюджета. Экономически обоснованные тарифы на тепловую энергию в Якутии в 3 раза превышают среднероссийские. Нарастают затраты на компенсацию экономически обоснованных тарифов и на электроэнергию.
Необходимо здесь переходить уже к кардинальной оптимизации затрат на производство энергии. Должна быть пересмотрена внутренняя структура затрат предприятий коммунального хозяйства. Пересмотра требует логистика завоза топлива, работа транспортных предприятий. Необходима организация местной добычи угля, ускорение перевода котельных на газ, автономная газификация, должен быть оптимизирован жилищный фонд. Правительством республики разработан план мероприятий, направленный на сдерживание роста субсидий организациям коммунального комплекса на межтарифную разницу на период до 2030 года. Вместе с тем, проекты, в результате которых будет достигаться бюджетная экономика, к сожалению, по-прежнему финансируются по остаточному принципу. Я предлагаю приоритизировать наиболее эффективные инициативы, доработать план с участием народных депутатов, Счетной палаты республики, независимых экспертов, и до 1 февраля реализация этого плана должна быть начата. К 2028 году предприятия коммунального комплекса должны вписаться в объем субсидий не выше уровня 2024 года, а к 2030 году снизить объем не менее чем на 10% в сопоставимых ценах. Год назад перед правительством республики я поставил задачу повысить эффективность деятельности институтов развития. Сегодня я вынужден повторить, что инфраструктура привлечения инвестиций и поддержки бизнеса в сегодняшнем существующем формате не выполняет в полной мере свое главное предназначение – запуск новых производств. Безусловно, на это влияет целыми инвестиционная пауза в стране, но, на мой взгляд, время отговорок, оправданий уже прошло. Главная проблема заключается в отсутствии межведомственного взаимодействия и координации. В разноголосице институтов развития и различных ведомств власть и бизнес, к сожалению, разучили слышать друг друга. Нет конструктивного диалога с предпринимательским сообществом и у правительства, и у администрации муниципальных образований. А ведь от малого и среднего бизнеса сегодня зависит удовлетворение жизненных потребностей людей от снабжения товаров до тех же автобусных перевозок. Настаиваю, чтобы координационные советы при главах администраций городских округов и муниципальных районов становились реальной действенной площадкой, где рассматриваются насущные проблемы бизнеса и принимаются меры для защиты его интересов. Я обращаюсь к правительству республики. Выходите на открытый и честный диалог с бизнесом, с такими бизнес-объединениями, как Торгово-промышленная палата, Деловая Россия, Опора России. Объединяйте усилия для улучшения делового климата в республике. В особенности это важно сейчас в условиях высокой ключевой ставки Центробанка, неблагоприятной денежно-кредитной, налоговой политики, когда малый бизнес особенно восприимчив к изменениям во внешней среде. Чтобы поддержать стремление предпринимателей вкладываться в развитие, мною были приняты в этом году решения о снижении ставки налога по упрощенной системе налогообложения, обеспечив их стабильность в течение 5 ближайших лет. В ответ на сигналы предпринимателей от налога на имущество с кадастровой стоимости освобождены помещения площадью менее 1000 квадратных метров. Налоговая поддержка, подкрепленная снижением административной нагрузки и упрощением инвестиционных процедур, должна дать ответный эффект в виде легализации бизнеса, повышения производительности труда и обеспечения занятости тысяч якутян. Я, пользуясь возможностью, хотел бы поблагодарить прокуратуру республики за особое внимание к обращениям предпринимателей, за эффективное взаимодействие со всеми органами власти по отстаиванию их прав. У нас общие цели, и совместная работа в законных интересах малого бизнеса, я уверен, будет продолжена. Широкая сфера приложения усилий инвестиций бизнеса связана с организацией собственного производства. В указе о развитии местного производства я обозначил цель – увеличить его объем к 2030 году в 1,5 раза. Отмечу неплохую динамику создания территорий местного производства. Их уже у нас 6. Объем запланированных инвестиций 3 миллиарда рублей, создание 575 новых рабочих мест. Инициативы еще 3 УЛУСа будут рассмотрены уже в ближайшее время. За год резидентами вложено порядка 108 миллионов рублей. Теперь необходимо сфокусироваться на запуске проектов и их сопровождения на инвестиционном этапе. Ведь это проекты агропромышленного комплекса, это туризм, который составляет сегодня основу экономики уже многих сельских территорий. Остаются в центре внимания вопросы обеспечения продовольственной безопасности. За многие годы приоритеты и механизмы поддержки сельского хозяйства в республике претерпели огромное количество реформ и настроек.
Сейчас, на мой взгляд, наступило время доверия и ответственности непосредственно на местах. Со следующего года администрации муниципальных районов с учетом особенностей аграрного производства в улусах будут сами уже определять по согласованию с Минсельхозом политику развития сельского хозяйства. Им передаются государственные полномочия по всем 15 направлениям поддержки. Объемы субвенций увеличены на 900 миллионов рублей до 8,9 миллиарда рублей. Ставки и категории получателей субсидий будут теперь определяться в каждом улусе самостоятельно, так же, как и строительство малых сельхозобъектов. Все это позволит оперативно доводить бюджетные средства до конкретных товаропроизводителей на местах. В конечном итоге главный результат, который ждут все жители Якутии, это увеличение производства продукции высокого качества по всем направлениям сельского хозяйства. Рост несырьевого сектора экономики республики связывается с активным развитием креативных индустрий. За последние 6 лет немало сделано. Якутия сегодня признана лидером креативной экономики в стране и задает стандарты для других регионов. Хочу выразить благодарность корпорации развития Якутии и ее руководителю Савину Афанасию Афанасьевичу за продвижение идей креативной интенсивности на национальном уровне и поддержку проектов творческих индустрий Якутии. Самый широкий позитивный отклик у людей находят анимация и кино, обладающие огромным образовательным воспитательным потенциалом. В 1,5 раза за год увеличилось производство анимационного контента. Мультфильмы на родных языках транслируются на новом детском телеканале ТОКУ. В 2025 году планируется запустить анимационный акселератор, а в 2026 году открыть мультипликационный кластер в квартале труда. Мы гордимся успехами наших кинематографистов. В этом году 5-ю часть всех зарубежных наград российского кино завоевали наши якутские фильмы. В ближайшие 5-летия нам предстоит дополнить экосистему креативной экономики качественно новыми элементами, такими как дальневосточный многофункциональный кинопавильон, образовательный кластер «Парк будущих поколений», университет креативной интенсивности на базе межвузовского кампуса, сеть поддержки в наших районах. Якутия, как регион с высоким потенциалом внедрения технологий, с этого года участвует в национальном проекте «Беспилотная авиационная система». Выигран конкурс Министерства промышленности и торговли России на создание научно-производственного центра беспилотных авиационных систем на сумму 554 миллиона рублей. Центр «Полярный» в Якутске станет площадкой для исследований, подготовки кадров, увеличится производство дронов различных модификаций. Думаю, что настало время обратить внимание на повышение окупаемости инвестиций, монетизацию создаваемого контента в целом креативного сектора. Это расширит возможности для желающих открыть бизнес и раскрыть свой творческий потенциал. Ведь основная цель поддержки креативных индустрий – это обеспечение занятости якутян, предоставление им источника доходов для достойной жизни. Доходы республики и ее жителям должен приносить и туризм. Мы много говорим об огромном туристическом потенциале Якутии, но системно еще не подходили к созданию конкурентоспособного туристского продукта. Правительством республики сегодня разработан проект стратегии развития туризма. Впервые стратегический документ базируется на анализе больших данных и геоаналитике от нашего партнера Сбера. Он позволяет сегодня предположить общий объем эффектов от туризма в республике на уровне 9-11 миллиардов рублей в год. Основная цель стратегии – увеличить поток туристов в 3 раза до 700 тысяч к 2030 году. Учитывая размеры и разнообразие Якутии, определены уникальные направления для каждой из ключевых зон притяжения туристов. При этом акцент должен быть сделан в том числе на домашний, локальный туризм, на создание условий для путешествий якутян внутри республики. Также правительству совместно с администрацией муниципальных районов и городских округов уже надо перейти от слов к делу в решении давно назревшей проблемы – это строительство современных гостиниц в Якутске и в местах локации туристических объектов. В наших силах точечно на основе больших данных стимулировать туристический поток, создавать комфортные места отдыха, повышать качество обслуживания. Очень серьезно надо подойти к подготовке кадров и клиентоориентированности в сфере сервиса. Возросший в этом году до уровня выше 220 миллиардов рублей объем собственных доходов
консолидированного бюджета республики, а это 14 место в стране, позволил нам не только выполнять первоочередные обязательства и расширить меры социальной поддержки, но и начать решать многие ранее неподъемные задачи. Благодаря активному участию в национальных проектах за последние 6 лет привлечен 381 миллиард рублей федеральных средств. Введено в эксплуатацию 395 объектов социальной инфраструктуры, которая может и должна работать качественно, в том числе и привлекая внебюджетные средства. Вместе с тем, нам всем предстоит понять и принять, что бюджет республики исполняется в условиях страны, которая ведет специальную военную операцию. Наращивание расходов без внутреннего пересмотра и перераспределения уже достигло своего пика. Мы продолжаем расходовать средства по так называемой достигнутой базе прошлого года. До сих пор еще далеко не все осознают необходимость мобилизации ресурсов на главные и самые ценные для людей результаты. В первую очередь, конечно же, это касается системы государственного управления. За последние 5 лет мы сократили численность служащих в исполнительных органах власти почти на 20%. Но в бюджетных учреждениях республики численность сотрудников только растет. Их содержание сегодня достигает 190 миллиардов рублей. Конечно, с вводом новых социальных объектов, созданием тех же новых лесопожарных формирований, объективно численность должна становиться больше. Но вместе с тем имеет место и неоправданный рост. В частности, административно-управленческого персонала, не привязанный к производительности и качеству результатов. Об этом, согласно социологических опросов, говорит уровень удовлетворенности наших граждан, который порой прямо указывает на низкое качество получаемых услуг. Я поручаю правительству республики в течение следующего года провести перенастройку сети бюджетного сектора, повысить производительность системы не менее чем на 10%. При этом, дорогие коллеги, я прошу и правительство, и парламент никоим образом сокращения, если они будут, они не должны касаться малых сел. Вот забудьте про это. Огромные резервы, на мой взгляд, кроются в наших крупных населенных пунктах, начиная здесь, с города Якутска, где сосредоточены республиканские и крупные муниципальные организации, заканчивая уже нашими крупными районными центрами. Главный результат – это рост удовлетворенности жителей республики услугами наших бюджетных учреждений. Каждый бюджетный рубль должен быть увязан с показателями эффективности, должен расходоваться рачительно и прозрачно. Это касается всех. Настало время решительных перемен, мы не можем просто себе уже позволить нерациональную систему государственного управления. Нам вместе необходимо реализовать управленческий вызов. При ограниченных ресурсах повысить не просто качество госуслуг и сервисов, но и повысить производительность государственного сектора в целом. Производительность работы должна кратно повысить цифровизацию и внедрение передовых разработок, в особенности искусственного интеллекта, возможности которого на самом деле практически безграничны. В России уже сегодня есть опыт регионов, где использование искусственного интеллекта сократило сроки предоставления социальных услуг в 2 раза, а при этом качество жалоб граждан упало в 10 раз. Но у нас есть и другой пример. Вот как по Якутску мне сейчас постоянно пишут люди, что не до конца оцифрованное и просчитанное решение во многом абсолютно правильно и объективно уже назревшего вопроса обновления маршрутной сети автобусов вызвало рост жалоб граждан. Я надеюсь, что Евгений Николаевич, он здесь присутствует, до конца это все учтет при дальнейшей реализации проекта, который, конечно же, должен быть доведен до конца. Лучше, конечно же, учиться на чужих ошибках, действовать в партнерстве с лидерами технологий для позитивных изменений в жизни людей. Поэтому в государственном управлении будет внедряться новый подход к цифровизации на основе понятных для людей, а самое главное, справедливых критериев оценки. Работа здесь начата. В сентябре совместно со Сбером и Северо-Восточным федеральным университетом у нас в Якутске создана одна из первых в Сибири и Дальнем Востоке лаборатория искусственного интеллекта. И летом во время игр «Дети Азии» мы успешно апробировали и запустили Республиканский координационный центр управления инцидента совместно с правоохранительными надзорными органами. Прогнозирование инцидентов вот по системе 112 уже на сегодня сократило время прибытия экстренных служб на 20%, позволило своевременно отрабатывать уже не менее 95% вызовов.
Я поручаю правительству республики совместно с федеральными и муниципальными органами интегрировать в цифровом контуре все районные единые дежурно-диспетчерские службы в работу Координационного центра управления инцидентами. И здесь главный приоритет – это безопасность людей, сохранность имущества, снижение ущерба в любых экстремальных ситуациях, риски которого, конечно же, всегда есть в наших условиях. Говоря о назревших изменениях в управлении, хотел бы обратить внимание также и на предстоящую муниципальную реформу. В стране сегодня идет широкое обсуждение предлагаемых преобразований, в котором участвуют все регионы, в том числе и наша республика. Если смотреть объективно, то проблемы, с которыми сталкивается действующая система местного самоуправления у нас, они абсолютно очевидны. Прежде всего, это разные уровни доходов муниципалитетов, как следствие неравномерное развитие инфраструктуры. Потребности жителей отдаленных наследков отрабатываются с низкой оперативностью, порой им недоступны даже самые базовые услуги. В полной мере не аккумулируются ресурсы для последовательного территориального развития, исходя из интересов всех жителей, включая самые небольшие поселения. Да что там говорить, у многих наших муниципальных образований не хватает доходов, чтобы заплатить заработную плату главе и своим персоналу. Таких у нас очень много. И реформа в первую очередь направлена на устранение этих дисбалансов в пользу справедливого ответа на запросы людей. Качество услуг, в целом качество жизни не должно зависеть от места проживания человека. В крупном ли он поселке живет или в городе, или в маленьком наследии, вот мы должны достигать, чтобы качество жизни везде было справедливым для людей. Это наша главная задача. Большая ответственность за эффективное проведение муниципальной реформы, конечно же, возлагается на парламент республики. Создание ее правовых условий станет важнейшим вкладом 7-го созыва Илтумен в укрепление единой системы публичной власти в республике. Я, пользуясь возможностью, хотел бы искренне поблагодарить народных депутатов, руководство Илтумен, лично Алексея Ильича Еремеева. Знаю, какую бы политическую партию или одномандатный округ вы не представляли, вы все болеете за родную республику, за Якутию, ее жителей. В сложное для страны время приходится делать выбор, принимать порой очень непростые, сложные решения. Тем ценнее для меня поддержка парламента в важнейших вопросах развития нашей родной Якутии. Спасибо. Уважаемые друзья, 7 мая 2024 года, в день вступления в должность, президент России Владимир Владимирович Путин определил национальные цели на предстоящие годы. Они ориентированы не только на сложившиеся приоритеты и вызовы, но и на новые возможности, которые открыты перед страной, несмотря на санкции, на попытки изоляции нашей страны. Майский указ президента наивысшей ценностью определяет благосостояние людей, повышение качества жизни через решение конкретных задач в демографии, развитие человеческого капитала. Хочу еще раз подчеркнуть, что инициативы главы республики напрямую отвечают задачам развития республики, которые мы заявили на 5-летие. Самым первым после вступления в должность главы республики на второй срок с сентября 2023 года, вы все это помните, я подписал указ о борьбе с бедностью. Уровень бедности в республике снизился с 18,6 в 2018 году до 14 с небольшим в 2023 году. По оценке этого года он уменьшится где-то до 13,2%. На предстоящее 5-летие поставлена задача сократить его в 2 раза, чтобы десятки тысяч жителей Якутии не просто перешагнули черту бедности, а вышли на устойчивую траекторию уровня жизни своих семей. Задача сложная, она требует консолидированной работы власти, общества и бизнеса. Ключевым вопросом на фоне роста цен на товары и услуги остается увеличение заработной платы. В этом году нам удалось обеспечить повышение зарплаты работников бюджетной сферы. На эти цели направлено порядка 13 миллиардов рублей. С 1 января 2025 года заработная плата неуказных категорий работников бюджетной сферы также будет проиндексирована на 5,7%. Положительно должны сказаться на доходах якутян, конечно же, улучшение в сфере занятости. В этом году общая безработица в республике снизится до 4,8%. Предприятиями на сегодня открыты почти 9 тысяч вакансий. Работа есть, причем с очень неплохой зарплатой, но вместе с тем усугубляется отраслевой дисбаланс. Остро не хватает рабочих кадров определенной квалификации и специальности. Правительству республики, органам местного самоуправления нужно комплексно подойти к трансформации служб занятости,
подготовке и привлечению кадров в перспективные сектора экономики, а также к повышению производительности труда во всех без исключения отраслях. Также для снижения риска бедности необходимо повышать адресность мер поддержки на основе цифровизации, управления данными, организовать персонализированное сопровождение каждого человека. Главным маркером всех наших действий, конечно же, остается устойчивый демографический рост в Якутии. Наш регион единственный на Дальнем Востоке с неуклонно растущим населением. Сегодня нас, якутян, 1 миллион 7 тысяч 500 человек. Ожидаемая продолжительность жизни составляет 73,17 лет. Мы опережаем среднероссийский уровень и превышаем уровень Дальнего Востока более чем на 3,5 года. Мы входим в топ-10 регионов страны по рождаемости, сохраняем стабильность на фоне, конечно же, общего тренда снижения рождаемости в стране. Сегодня утром я узнавал, с начала года у нас в республике родилось 10 382 малыша. К радости семей и всех нас в этом году у нас появились и двойняшки, а в конце ноября в многодетной семье Старостиных из Хангаласского улуса родилось сразу 3 сына. Это уже 3-я тройня этого года. Напомню, что нынешний год у нас год детства. 18 июня во время своего пребывания здесь, в Якутске, Владимир Владимирович Путин очень высоко оценил уровень демографической политики в Якутии. 26 апреля моим указом приняты дополнительные меры поддержки многодетных семей. Их у нас в республике более 34 тысяч. Это 30% льгота по оплате жилья, коммунальных услуг. Для детей бесплатное питание в школах, профтехучилищах, бесплатный проезд в городских пригородных автобусах, посещение музеев, а для родителей возможность получения дополнительного профессионального образования. Общий объем финансирования этих льгот на 2025 год у нас превысит 2 миллиарда рублей. 5 декабря на заседании Совета по стратегическому развитию национальным проектам Владимир Владимирович поставил задачу перелома сложной демографической ситуации, выхода рождаемости в стране в целом на уверенный рост. Это на самом деле глобальный вызов, в том числе и для нашей республики. Здесь важно все, что мотивирует семьи, поддерживает их в принятии решения о рождении ребенка. Я считаю, что нам в Якутии пришло время восстановить справедливость в отношении семей, которые решаются в сегодняшних условиях на рождение 4-го и последующих детей. Они мне очень часто пишут и говорят при встречах, что вот при рождении 1-го, 2-го, 3-го ребенка семьям от государства положены сегодня достаточно значительные льготы и серьезные выплаты. А вот 4-й и следующие дети, они в этом смысле, скажем честно, обделены от вниманием государства в виде каких-то выплат. Здесь есть несправедливость, согласитесь с этим. Ведь семьям не просто отважиться на рождение 4-го и последующих детей. Это в сегодняшних условиях, по большому счету, настоящий гражданский подвиг. Поэтому я считаю, что республиканский материнский капитал «Семья» надо предоставлять при рождении не только 3-го, но и 4-го, 5-го и последующих детей. Я прошу правительство республики в кратчайшие сроки разработать соответствующий законопроект. Я его внесу в Госсобрание и прошу народных депутатов поддержать его принятие уже в окончательном чтении на ближайшей сессии, установив новый порядок уже с 1 января 2025 года. С учетом целевого капитала «Дети столетия» в 2025 году тогда единовременная поддержка при рождении 4-го и последующих детей в многодетной семье составит 433 тысячи рублей. Также я ставил задачу поэтапной ликвидации очереди на улучшение жилищных условий семей с 5 и более детьми. Правительством приняты дополнительные механизмы, но пока, на мой взгляд, направляемых средств недостаточно. Несмотря, конечно же, на объективные бюджетные ограничения, Кирилл Евгеньевич, я прошу и дальше искать пути решения, а также ежегодно наращивать финансирование на эти цели. Будем продолжать также работу по предупреждению семейного неблагополучия и социального сиротства. К сожалению, у нас при живых родителях дети порой остаются без заботы и внимания.
И здесь хорошую практику уже показали семейные многофункциональные центры, которые открыты в Чурапче, Намцах, в Якутске. И в ближайшие 5 лет надо открыть такие центры как минимум еще в 11 районах. Государственная поддержка рождаемости будет и дальше расти. Но не менее важна значимость высокого морального статуса семьи, основанного на взаимной любви и воспитании детей. Именно поэтому наши действия должны быть направлены не только на повышение материального благосостояния, но и на преемственность семейных традиций. Их хранителями у нас всегда традиционно является наше старшее поколение. Забота о здоровом и активном долголетии якутян – это залог достижения еще одной цели. К 30 году продолжительность жизни в республике надо увеличить до 80 лет. В рамках национального проекта «Демография» у нас существенно улучшились условия проживания пожилых людей, находящихся под опекой государства. Введены современные корпуса домов-интернатов в Тамоте, Вилюйске, Алекменце, Намцах. Строится дом-интернат в селе Матта Мегенокангаласского улуса. С новыми условиями эти учреждения становятся центрами социального сопровождения, организации активного досуга пожилых людей в районах. Якутия всегда славилась своими долгожителями. И мы по праву можем объявить нашу северную землю территорией долголетия. Отдавая дань уважения людям, достигшим 100 лет, мною было принято решение в этом году об увеличении вознаграждения к почетному знаку ЮЯСАС в 10 раз до 1 миллиона рублей. Конечно, никакими деньгами не оценить пример их жизни, ставший свидетельством целой исторической эпохи, но это знак приверженности нашим традиционным ценностям. В год семьи мы учредили грант главы республики муниципалитетам за лучшие результаты семейной и демографической политики в размере 10 миллионов рублей. В этом году победителем стал Горный улус. Сегодня здесь находится семья Винокуровых из села Магарас Горного улуса. Айталина Никитична, Александр Николаевич в любви и заботе растят 8 детей, в том числе приемных. Но для них они все родные, все они это крепкая, дружная семья. Давайте еще раз пожелаем им, чтобы их замечательный пример стал стимулом для дальнейшей поддержки рождаемости, семьи и детства в нашей республике. Спасибо. Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Так, становится интересно. Так, основой благополучия... Внимание, пожарная тревога. Всем сотрудникам и Георгий Николаевич, решит. посетителям срочно покинуть здание. Павел Сергеевич, это твои, наверное. Пожарники. Хорошо. Ну, надеюсь, ничего серьезного. Внимание, пожарная тревога. Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Так, основой благополучия человека, желание рожать детей и фактором долголетия является забота о здоровье. Это еще один ключевой вызов. Последние годы стали для республики по-настоящему прорывными в развитии медицинской инфраструктуры как по масштабам, так и по качеству. С 2018 года в городах и районах введено 106 новых объектов здравоохранения. Знаковым днем для медицины Якутии, конечно же, стало 3 февраля 2024 года, когда с участием президента России мы открыли долгожданный онкологический центр. За это время медицинская помощь в онкоцентре оказана во время 42 тысяч посещений. Это уже на 15% больше по сравнению с прошлым годом. Проведено 4300 операций, это уже больше на 20%. Благодаря новым методам диагностики свыше 57% онкологических заболеваний выявлено на ранних стадиях. Со следующего года онкологическая служба республики будет централизована. В результате сократятся сроки диагностики и начала лечения, улучшится обеспечение современными лекарствами, станут более доступными высокотехнологичные операции. Все это увеличит возможности для успешного лечения этой страшной болезни. Мы последовательно идем к тому, чтобы якутяне получали высокотехнологичную медицинскую помощь у себя в республике. Так, 13 тысяч пациентов уже прошли лечение в кардиососудистом центре с начала его работы.
Ведущие кардиохирурги проводят операции на сердце и сосудах, уникальные на всем Дальнем Востоке. В этом году проведено уже 1650 операций, из них более 100 на открытом сердце. Результаты есть. С 2022 года смертность в республике от болезней сердца и кровообращения снизилась уже на 7%. И из-за этой сухой цифры бесценные жизни наших людей. Небывалыми в истории темпами идет строительство больниц в районах. В этом году открыты больничные комплексы в Хану, Чурапче, Усьмае. Строятся больничные комплексы в Мае, Сангаре, в Намцах, Нюрбе, Вилюйске, Верхневилюйске. Завершается строительство поликлиники в Амге и поликлиники номер 2 в городе Якутске. Я хочу подчеркнуть, что это очень серьезные финансовые средства, большие строительные работы со своей уникальной спецификой. Это объекты национальных проектов, они должны быть сданы в срок и с качеством. И работа здесь должна быть под строжайшим контролем со стороны Минздрава, Минстроя и службы государственных заказчиков. В условиях нашей республики с ее огромной территорией стационарная сеть здравоохранения дополняется мобильной медицинской помощью. По моему поручению с этого года работа Республиканского центра мобильных бригад продолжилась уже не только в Арктической зоне, но и в других труднодоступных территориях Якутии. Но развивая инфраструктуру здравоохранения, внедряя современные медицинские технологии, мы не должны забывать, что без желания и участия самого человека сложно говорить о сохранении его здоровья. Приведу цифры. У нас в республике, к сожалению, среди причин смертности второе место после болезней кровообращения занимают смертность от внешних причин. Каждая пятая смерть – это гибель в дорожно-транспортном происшествии, на воде, при пожарах, суициды или пьяные преступления. Алкоголь как причина трагедии часто присутствует в таких случаях, забирая не только здоровье, но и жизни людей, которые на самом деле могли бы жить еще многие десятки лет. Мы стали как-то самоуспокаиваться в борьбе с алкоголизмом, принимая больше формальные решения, иногда в ущерб вниманию каждому человеку и каждой семье. Практика трезвых сел, ограничение времени, мест продажи алкоголя, активная позиция Министерства внутренних дел в борьбе с нелегальным алкоголем. Конечно же, это действенные меры. Но всеобщее неприятие пьянства, здоровый образ жизни с раннего детства до глубокой старости – вот на самом деле основа основ сбережения народа. Хочу отметить, что люди очень благодарно отзываются на заботу об их здоровье. В этом году уровень удовлетворенности якутян качеством медицинской помощи вырос на 12% по сравнению с 2023 годом. Поэтому система здравоохранения республики и дальше будет развиваться по пути персонализации медицинской помощи, в том числе по здоровью подрастающего поколения. Так, в начале декабря в Якутске на базе интерактивной платформы запущен проект «Медицинский помощник» для индивидуального сопровождения семей с детьми до года и с детьми с ограниченными возможностями здоровья. С 2025 года проект должен заработать во всех районах республики. Будем оснащать детские поликлиники мобильным медицинским оборудованием, транспортом для проведения профилактических осмотров на селе и в труднодоступных территориях. Пора развивать и школьную медицину. Я даю поручение Министерству здравоохранения и Министерству образования республики, чтобы уже с нового учебного года начать возвращать медиков в школы. Время для этого пришло. Какие бы трудности мы ни проходили сейчас, наши действия должны быть обращены в будущее республики и страны, будущее наших детей. Базовой задачей было и есть создание современной образовательной среды. Благодаря национальным проектам, программам развития Дальнего Востока мы сделали на самом деле огромный шаг в улучшении инфраструктуры образования. С 2018 года построено 171 новых объектов образования, включая 75 школьных зданий и 81 детский сад. Такого масштабного строительства в истории образования Якутии никогда еще не было. По итогам уходящего года в городах и районах будет введено 15 современных школ на 4200 мест и 4 детских сада на 315 мест, а также 4 школьных спортзала. Сразу 5 новых школьных зданий у нас открывается в Якутске. Как человек, сам в свое время руководивший столицей, я очень хорошо понимаю проблемы нехватки школьных мест здесь. И в этом вопросе Евгений Николаевич Григорьев, руководитель нашего города, всегда получал и будет получать от меня поддержку.
Под Новый год у нас, например, на ДСК завершается строительство самой большой школы в республике, которой уже присвоено имя нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева. На будущий год в республике планируется вот еще 13 школ, в том числе крупнейшие школы в новом микрорайоне Звездный в Якутске. Итак, для тысяч детей у нас улучшаются условия для приобщения к научному познанию и творчеству, а сотни педагогов получают новые возможности для реализации своего профессионального мастерства. Конечно же, нам, обществу, справедливо ожидать, что такое кардинальное обновление инфраструктуры даст умноженный эффект. Но, к сожалению, позитивные изменения в качестве обучения не происходят так же динамично. Мы это, к сожалению, уже констатируем из года в год. Тормозом для результативности сферы образования остается архаичная система управления этой сферой образования. Задачу ее оптимизации я ставлю уже не первый год, в том числе путем создания территориальных образовательных комплексов с единым аппаратом, прежде всего в крупных городах. Но на сегодня никаких решений как не было, так и нет. Объяснить это могу только нежеланием выйти из зоны комфорта или пренебрежением к вопросам эффективности управления, экономии ресурсов, которые могли бы направляться напрямую на образовательный процесс. Такое, на мой взгляд, абсолютно недопустимо. Я поручаю правительству, Министерству образования и науки вместе с главами муниципальных образований ускорить внедрение системы ключевых показателей эффективности для руководителей образовательных организаций. И их материальное стимулирование напрямую должно зависеть от результатов работы, от уровня удовлетворенности граждан качеством образовательных услуг каждой отдельно взятой школы. Такую же логику я предлагаю и для оценки эффективности и самих органов местного самоуправления, как учредителей детских садов и школ. Нельзя считать успешным муниципалитеты, где дети массово не сдают базовые испытания и на самом старте своей взрослой жизни уже теряют перспективы профессионального и жизненного успеха. Хочу обратить внимание сегодня еще на одну важнейшую миссию нашего образования – ее роли в сохранении родных языков. Не секрет, что дети стремительно сегодня теряют потребность говорить на якутском языке, и это уже проблема не только города Якутска, как это было раньше, эта проблема уже напрямую видна в наших селах. Еще меньше детей владеют родными языками коренных народов Севера. Ну и, честно говоря, нельзя сказать, что и с русским языком у нас все обстоит блестяще, особенности в области грамматики. По якутскому языку я смотрел информацию Министерства образования, когда готовил послание, и на первый взгляд, конечно, у нас все неплохо. Количество классов и групп с обучением на якутском языке растет, они из 79% школ, 74% детских садов, издаются учебные пособия, разработана образовательная платформа «Территориалар», но проблема настолько остра, что оставаться на этих достигнутых позициях просто нельзя, недопустимо. 17 мая правительством утверждена концепция преподавания якутского языка, литературы и культуры. Нельзя допустить, чтобы ее новые подходы внедрялись формально, только для статистики и отчетности. Надо поддерживать инициативы по созданию этнокультурной среды в садах, школах, расширять среду применения родных языков. Сфера образования должна выступить заказчиком креативного контента на родных языках, формировать запрос к его содержанию и качеству. Для этого необходимо широкое сотрудничество с литераторами, с театральным кинематографическим сообществом, по сути, со всеми участниками креативных индустрий. Задачи перед образованием невозможно ставить в отрыве от общегосударственных задач. Мировоззренческого технологического суверенитета страны, устойчивого развития России на основе собственных сил и ресурсов. Важнейшим запросом здесь является качество образования с прицелом на подготовку высокопрофессиональных кадров. В этой связи я обращаю внимание на проблемы профильного обучения, которое на сегодня организовано лишь в половине школ республики. Идет сокращение численности обучающихся по технологическому, агротехнологическому профилю. Все меньше детей выбирает физико-математическое направление. Такое положение дел ярко демонстрирует, насколько далека еще у нас система образования от перспективы будущего республики. Ситуацию надо менять коренным образом, иначе через несколько лет ключевые направления нашей экономики рискуют вообще остаться без кадрового ресурса здесь, в Якутии.
Я призываю органы местного самоуправления вместе с руководителями профобразования работать над формированием системы профильного обучения с учетом экономической специфики своих районов и городов. Есть опыт такого партнерства с крупными промышленными предприятиями. Таким же образом необходимо выстраивать общую траекторию подготовки кадров с предприятиями других отраслей, будь то аграрный сектор или IT-отрасль. Мы должны приложить все усилия для интеграции системы образования и науки. Школы должны выходить на прямое взаимодействие с колледжами и вузами, с научными учреждениями, пользоваться их технической, научно-исследовательской инфраструктурой. Я уже на августовском совещании работников образования давал такое поручение. Возможности для поддержки научного и технического творчества, участия юных дарований в научно-исследовательской деятельности, конечно же, у нас есть. В Якутии сегодня действует 6 государственных вузов, среди которых, конечно же, наш флагман Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова. В ближайшие годы мощным катализатором развития образования, подготовки кадров будущего, прорывных научных исследований станет создание в Якутии современного межвузовского кампуса здесь, в Якутске. Серьезные задачи по усилению работы по самым актуальным направлениям научно-технологического развития стоят перед Академией наук Республики и институтами Якутского научного центра Сибирского отделения Академии наук России. Уверенную позицию среди научно-образовательных центров мирового уровня страны занимает НОЦ «Север», который в этом году получил федеральный исследовательский грант на 180 миллионов рублей. За инвестициями в развитие детей будущее республики. Я рад, что у нас в Якутии на самом деле живут талантливые, разносторонние, смелые и целеустремленные ребята. Сегодня я пригласил на оглашение своего послания юных якутян, которые в год детства проявили себя лидерами в самых разных направлениях. Среди них сын участника специальной военной операции Рамеш Мурадов из Алекминска. Он спас человека из горящего дома. Звание чемпионов игр «Дети Азии» завоевали луковцев Тимир из села Хочо и Айсель Неустроев из Барагонца. Аня Тесленко из Нерингри стала вдохновителем проекта по патриотическому воспитанию, а Артем Мардин из Якутска – это лауреат государственной стипендии Михаила Ефимовича Николаева «Знанием победишь». Всех этих замечательных ребят объединяет одно. Своими достижениями они вселяют в нас уверенность в будущем нашей родной республики, нашей любимой страны. Давайте в их лице мы всех наших детей поздравим. Уважаемые коллеги, друзья, в переломное героическое время, которое переживает страна, важнейшим запросом общества является духовный рост молодых людей, воспитание в них патриотизма. Сегодня Западом против нас развязана настоящая гибридная война. Каждый должен осознавать свою личную ответственность, воспитывать своих детей в неприятии чуждых нам разрушительных идеологий. Об этом говорили участники второго антифашистского форума, который состоялся у нас в начале ноября здесь, в Якутске. У нас в Якутии создана серьезная правовая организационная база патриотического воспитания молодежи. В этом году в Якутске при поддержке полпреда президента России в Дальневосточном федеральном округе Юрия Петровича Трутнева открылся Центр высокоточной стрельбы «Сулус» как продолжение традиции легендарных якутских снайперов. Республика – активный участник федеральных проектов «Патриотическое воспитание молодежи России». Действует отделение движения первых юнармии, Центры военно-патриотического воспитания «Авангард» и «Воин». В 2025 году начнется создание Республиканского молодежного центра «Патриот». Сейчас эти структуры имеют разное ведомственное подчинение, и я считаю важным объединить их работу под единым началом. Должна быть усилена роль Министерства по молодежной политике и социальным коммуникациям. В его ведении необходимо передать координацию деятельности общероссийских движений, всех центров военно-спортивной подготовки и патриотического воспитания. Возглавить эту работу лично я поручаю исполняющему обязанности министра, Герою России Игорю Юргину. Игорь Васильевич – участник президентской программы «Время героев». 14 декабря на съезде партии «Единая Россия» Владимир Владимирович предложил расширить эту программу в регионах. Я поручаю администрации главы и правительства республики, Министерству по делам молодежи и социальным коммуникациям с начала 2025 года организовать запуск республиканской кадровой программы «Время героев» на базе Высшей школы инновационного менеджмента.
Также я прошу глав муниципальных районов и городских округов назначать заместителей глав по патриотическому воспитанию из числа участников специальной военной операции. В республике должны быть созданы все возможности для вовлечения участника специальной военной операции в управленческую деятельность. Их воля, их решимость, их преданность Родине обязательно должны быть востребованы в мирной жизни в развитии родной Якутии. Воспитание патриотов тесно связано с чувством гордости за общие достижения и победы. Жители республики испытали гордость и сопричастность в дни проведения в городе Якутске 8-х игр «Дети Азии». Десятки тысяч людей внесли свой вклад в их подготовку. Благодаря огромной общей работе игры «Дети Азии» прошли на самом высоком уровне, в атмосфере дружелюбия и гостеприимства. Очень важно, что вместе с партнерами мы показали открытость в целом нашей страны. В играх приняло участие свыше 2000 юных спортсменов из 24 стран. Они по праву стали крупнейшими детскими соревнованиями на уровне национальных сборных в мире в 2024 году. Настоящим ответом на попытки спортивной изоляции России в этом году стали яркие международные старты по национальным видам спорта. Огромный интерес к масс-рестлингу я лично сам видел на Всемирных играх кочевников в Казахстане и на чемпионате мира по масс-рестлингу, который прошел в Кыргызстане. Главным спортивным событием наступающего года, конечно же, станет 22-я спартакиада по национальным видам спорта игры Манчары в Татинском Улусе. Подготовка к ним идет полным ходом. Невзирая на все сложности, мы обязаны провести игры Манчары на высоком уровне. Это наше достояние, символ уважения к наследию предков. Иногда я сейчас слышу, что в такое трудное время не надо проводить крупные мероприятия, в том числе и спортивные. Но я уверен в другом. Как раз сейчас важно поднимать дух народа, укреплять общую волю к победе и высоким достижениям. Другое дело, что эффект от их проведения не должен быть сиюминутным. Это в том числе касается и спортивных мероприятий. Эти объекты, которые мы строим, должны стать центрами популяризации здорового образа жизни, приобщения людей к физической активности. В целом у нас с 2018 года в республике построено уже 50 крупных спортивных объектов. От бассейнов до залов для адаптивного спорта. Конечно же, это мощный стимул для людей, и у нас за эти годы число занимающихся физической культурой возросло в 1,5 раза. Сегодня это уже практически каждый второй житель Якутии. Поток зрителей на фильм «Триумф» о выдающихся атлетах Якутии еще раз напомнил нам, что великие победы – это источник вдохновения и духовного подъема для всего народа. И сегодня именно культура наделяет нас особой внутренней силой и стойкостью перед испытаниями. Об этом говорили и люди в Национальном центре России в Москве, где 8 декабря, в канун Дня Героев Отечества, с большим успехом прошел предпремьерный показ фильма «Алдан» о героях специальной военной операции, снятой Якутией и Запорожьем. 2024 год вообще стал особым продвижением нашего культурного кода. Более 12 миллионов человек посетили экспозицию Якутии на международной выставке в форуме «Россия» на ВДНХ. С огромным успехом были приняты спектакли национальной оперы «Нюргун Батур» и «Олонхо Кыз Дебелия» в Казахстане и в Кыргызстане. С успехом прошли гастроли театра юного зрителя в Китайской Народной Республике. Гости из десятков стран мира посетили Исэх-Туймады. Уверен, все это усилило восприятие Якутии через талант нашего многонационального народа. Я считаю очень важным и дальше создавать условия для самореализации, для приобщения людей всех возрастов к ценностям культуры и традиций. Для этого мы продолжаем строить объекты культуры в разных уголках республики, видим, что все они имеют особую притягательную силу. Важнейшим событием для будущего культуры Якутии будет начавшееся по поручению президента России строительство нового комплекса Высшей школы музыки. А событием исторического значения, конечно же, станет открытие в 2025 году Арктического центра эпоса и искусств, уникального по масштабу и оснащенности не только для России, но, не побоюсь этого слова, и для мира. Будущей деятельности центра в обязательном порядке должно быть закреплено ежегодное предоставление сцен каждому муниципальному району и городскому округу. Это важно, чтобы все жители Якутии проникались единством общей самобытной культуры.
Уверен, Арктический центр эпоса и искусств станет источником неиссякаемой духовной силы народов Якутии, оплотом для продвижения культурных ценностей многонациональной России во всем мире. Уважаемые друзья, наступающий 2025 год – это год 80-летия Великой Победы, особенной для нашей республики, для нашей России, для каждого из нас. Он будет овеян славой и подвигом советского народа ценой миллионов жизней, спасшего весь мир от фашизма. Солдаты Победы не любили громко говорить о сражениях, не считали себя героями. Они просто защитили свою родину, они защитили мир. Мы с вами, друзья, наверное, последнее поколение, кому посчастливилось жить рядом с воинами Великой Отечественной войны, с нашими отцами, с дедами. Как и многие мои сверстники, я от своего дедушки Андрея Титовича Титарова, участника Сталинградской битвы, получил, наверное, главные жизненные уроки патриотизма, любви к родине. И именно на нас сегодня с вами огромная ответственность сохранить эту живую связь поколений, передать ее нашим детям и внукам. В канун юбилейного Дня Победы всем ветеранам, 13 тысяч якутянам будут предоставлены денежные выплаты от республики. Участникам Великой Отечественной войны они будут увеличены до 2 миллионов рублей. Возрастут выплаты вдовам участников войны, жителям блокадного Ленинграда, узникам концлагерей, ветеранам тыла и детям войны. Но это лишь малая толика нашей безмерной благодарности поколению победителей. То, что они сделали для всего мира, не поддается никакому измерению. Мы должны окружить вниманием каждого участника Великой Отечественной войны, тружеников тыла, детей войны. Все вместе мы обязаны позаботиться об их здоровье, жизненных условиях, помочь решить им все проблемы. И наш общий долг – увековечить память каждого воина. Республика одной из первых начала создавать в свое время памятники в местах кровопролитных боев с участием якутян. Первый из них был установлен в 1994 году прошлого века в деревне Филькино Тверской области. Мемориалы воинам-якутянам есть Старая Русь, озеро Ильмень, Вельни Московской области, в других памятных местах. В преддверии 80-летия Великой Победы инициирован новый историко-патриотический проект «Бастионы памяти». Благодаря большой поисковой работе за последние годы восстановлены имена более 2200 воинов из Якутии, погибших в годы Великой Отечественной войны на Смоленской, Псковской, Калужской земле. В рамках проекта в этих областях будут созданы памятники, на которых будут увековечены имена наших павших солдат. И памятный знак воинам-якутянам, героям Сталинграда, появится на Мамаевом кургане. В память о Великой Победе, об огромных жертвах нашего народа надо сделать все, чтобы навсегда уничтожить фашизм. Сегодня, когда наша страна, наша Россия вновь взяла на себя ответственность за будущее мира, подвиг солдат Победы, которые освободили мир от фашизма, является нам опорой. В нашей республике рядом с нами живут 9 участников Великой Отечественной войны, которые героически защищали Родину на полях сражений. Они очень хотели прийти сегодня на это послание, но я попросил их поберечь себя. И давайте мы еще раз пожелаем им здоровья. Главное, чтобы они подольше были вместе с нами. Здесь, в этом зале, также находятся участники специальной военной операции. Герои России, кавалеры орденов мужества, медали за отвагу, за боевые заслуги. Здесь же в зале и наши будущие воины, юные кадеты. В их лице нерушимая связь поколений. В их лице нерушимая связь поколений якутян, которые всегда вставали и всегда стоят на защите Отечества. Чтобы еще больше укрепилась эта глубинная связь, чтобы истинные ценности патриотизма обрели еще большую значимость, я объявляю 2025 год в Республике Саха-Якутия годом защитника Родины.
Дорогие якутяне, друзья, я верю, что наступающий год станет годом славы и гордости за наш народ, за родную республику, за свою страну, Великую Россию. Мы еще крепче сплотимся, вместе сделаем все для победы, для процветания Якутии, для счастливой жизни каждого ее жителя. Я поздравляю всех вас с наступающим Новым годом и Рождеством. Келене хаңғылынан онор ғаспоннан күнді бір дөйділақтырым, бары бірге күйге, бары бірге кескілге. Мақтал болыңыз.